среди энергетиков тоже есть всякие интересные штуки. Например, новинка от всем известного торнадо со вкусом банана. Или же импортный турецкий Dark Blue Energy Drink. Посмотрим, например, его. Пахнет классическим энергетиком типа Red Bull. Но я такие штуки не пью, потому что моторчик слабый. Поэтому очень сладкий, но Red Bull. Вот такой обзор энергетиков. Пейте их, пожалуйста, на свое усмотрение и берегите свое здоровье.